Ну и вот, я очистил коленвал, помыл, почистил. Все, он теперь красивый такой, весь блестящий, без нагара. Но самое тяжелое было это внутри, вот тут нагар выковыривать. Ну, в принципе, справился, все нормально. Даже руки помыл. Коленвал тут такой достаточно серьезный будет. Я даже вот чистыми руками его только чтобы трогать. Ну, по запчастям. Приехали вот такие шатуны. Андрюха мне их предоставил. Андрей это заказчик, да? Владелец коленвала. Вот такие вот. Вот коробочка с них. Но тут, кстати, я заметил, что-то срезано. Вот тут где название, что-то вырезано на одном и на втором. Этот как бы еще запечатанный, да? Но тут вырезали какой-то тоже какой-то номер чего-то был. Вот. Ну и что внутри коробочки вот этой вот. А внутри тут такой вот шатунчик. Ну, исполнение у него, народ, ну, просто на высшем уровне. Я таких шатунов красивых не видел еще. Ну, просто шик и блеск. Вот видите, тут после, ну, как после ханинговки, да, такая сеточка есть небольшая. Вот. Давайте еще раз покажу. Не хочет фокусироваться, да? Сейчас заставим. Ну, где ты там, блядь? О, видите, как сетка идет? Ну, красота. Просто обалдеть. Ну и здесь в верхней головке шатуна такая же поверхность красивая. Вот. Палец, народ. Палец, но я проверял. Во-первых, он что твердый, как должен быть. Во-вторых, обратите внимание, какая тут шероховатость. Просто зеркало. Просто это, ну, не палец, а удовольствие. Вот, сепаратор новый будет, да, с этого же комплекта. Тоже сепаратор такой добротный, красивый. Наверх сепаратор, верхней головки шатны. Тоже все красиво, как бы. Это уже тут прихватило ржавчины, что у меня чуть. Вот. Самая беда, это, блядь, вот эти вот шайбы. Ну, это просто какой-то капец. Я не знаю, я оставлю старые. Что-то я этим шайбам не верю ни грамма. Они такие блестящие, типа омедненные. Ну, не гнутся так, что прямо аж как будто латунные, да? Наверное, стальные. А ну. Нет, не стальные, не магнитятся. На магнит не берутся. Ну, короче, я их выкидываю. Я не буду их ставить. Я ставлю вот эти вот старые шайбочки. Они каленые, они классные, они, ну, фактически без выработки, так чуть-чуть только поездили. Ну, как бы тут ногтем не чувствуется, просто вот эта черная полоска и все. Вот, то есть шатуны тут вообще обалденные будут. Подшипники. Подшипники японские будут, Койо. Тоже жесть. Просто, блин, ну, это не подшипники, это... Вот они. Койо, все дела. Красивые подшипники. Вот, что еще сказать. Ось центральная. Будет стоять вот это вот. Она бэушная, видно, вот, да, канавки тут. Ну, не канавки, эти следы, что тут стояло что-то. Лабиринт, да. Но следов подтертости, то есть следов проворота подшипника на ней нету. Вот, та была, которая здесь стояла, она была провернута. Вот, поставим эту ось. Ну, а так, ну что, шатуны эти в мусор. Вот. А, хотел еще показать вот эту ось. Чем-то она забита. Или песком, или чем, не пойму. Надо будет освежить. И забита она сюда раз. Ну и кончик раздавленный два. Ну, еще раз сверлышком пройдусь легонько там, да. Расколупаю, мечиком прогоню резьбу, и все будет красиво. Лабиринт отмыл. Он, в принципе, нормальный. На нем каких-то изъянов нету. Надо будет там еще поковыряться, выковырять эту мусор. Ну, а так, в принципе, довольно-таки красиво. Коленвал будет очень-очень даже хорошо себя чувствовать. Так. Палец я, вот микрометр, да, мерял родные пальцы, вот они. Вон они, родные пальцы. И вот эти. Родные 22 в минусе 3 сотки. А вот эти по нулям, 22 в нуле. Ну, как бы будет вообще бомба.
Будет коленвал отличный. Теперь главное его собрать правильно, красиво, грамотно, да? Ну и грамотно, красиво собрать мотор. И будет этот узел практически вечный. Главное, чтобы поршневая была еще хорошая. Вот. Ну, шатуны просто меня порадовали. Качество у них обалдеть. Цена вопроса штука гривен. Штука гривен и шатуны ваши. Ну, вот видите, какая тут хаминголка красивая, да? Ну, в принципе, и должно. Тут зеркала не должно быть. Надо, чтобы где-то задерживалась какая-то смазка. Если тут палец зеркальный, да, то на шатуне, ну, должно хоть чуть-чуть что-нибудь быть, чтобы там какая-то смазочка задерживалась. Вот. По люфтам, ну, зазорчик тут есть какой-то минимальный, да. Вот оно ходит. Ну, в принципе, боковых люфтов, ну, чуть-чуть маленький есть, вертикального, естественно, нету. То есть, как и должно быть. Ну, красота. Что еще скажешь? Вот эти вот. Вот так коробка выглядит. Вот. Кому интересно, кто хочет, покупайте. Советую. Вот это классные. Вот. Ну все, буду собирать. Вот я открыл подшипник один. Этот же японский Койо, да? И что я увидел? А увидел я пластмассовый сепаратор. И то как-то на одну сторону он. То есть его можно отверткой туда вытолкнуть и разобрать. Ну, я не знаю, как быть. Ну, поставлю его как-то, ну, как бы все ставят их. Вот, просто что я вот удивился. Японский подшипник, да, японский сепаратор стоит. Тут смазки с этой стороны нет ничего, да. Ну, как бы шарики он крутятся, ну, не знаю. Подшипник как подшипник. Мне наши что-то больше доверия внушают с металлическим сепаратором. Бог его знает. Короче, как-то так. Буду ставить, что есть, а что делать. Пластмассовый сепаратор, так пластмассовый. На моей Яве стоит на вторичном валу и на цапе зажигания. Двухрядный подшипник, вот этот 3205, да, по-моему, я не помню. Вот, тоже с пластмассовым сепаратором стоит. Ну, блин, уже третий год. Ну, все четко, не гудит, ничего. Ну, будет работать, я думаю. Вот такие вот они японские Койо. Не знаю, может какие-то там модернизации еще есть подшипников, да, этих койотов. Ну давайте вот второй, да, вот он японский, да. Написано тут он Japan, Койо, все дела. Вот он тот же, да, вот Койо на нем. Давайте второй попытаюсь открыть при вас вот так вот. Так, я так варварски туда отвертку засовываю. И отковыриваю пыльник. Ну, то же самое. То же самое. Пластмассовый сепаратор. Ну, не знаю, буду ставить, пускай ездит, а что делать? Куда деваться-то? Деваться некуда. Так, ну вот, поставил я подшипники. В общем, ну, стал у меня в голове вопрос, как их греть, или греть, не греть, на холодную садить. В общем, вот электропечка моя. Включил ее, положил подшипник. Ну, до тех пор, пока даже смазка еще не потекла. Ну, вот руками я его держу. Но мне его тяжело держать, конечно. Смазка еще даже не пошла с него. Еле-еле подогрел. Естественно, он туда не лез. И положил и прессом чик-чик-чик-чик-чик додавил. Все красиво получилось. Никто не пострадал. Ни подшипник, ни цапфа, ни тем более сепаратор. Ну, а за внутреннюю обойму я уже могу держаться. За наружную... Да хотя она уже и такая, ну, тепленькая. Ну, градусов сколько тут? Ну, 60 я нагрел максимум, там 50-60 градусов. То есть этого достаточно. Все, в принципе, половинка почти готова. Вот, теперь вот этот вот второй блин. Вот, ну, какие-то такие, вот как с-под резца, да, как выводили резец. Ну, я как токарь понимаю, о чем идет речь, да.
Шероховатость, в принципе, вся красивая, а потом на обратной подаче, походу, вывели. Вот. Ну, вроде, блин, родной отсюда, с этого коленвала. Вроде не чужой. Так, ну все, работаем дальше. Ну и вот, друзья, 638 коленвал очередной, да, готов полностью. Вот, это Андрюхин коленвал с его новыми шатунами, с новыми пальчиками, сепараторами, все из комплекта вот этого вот, да. Вот он, комплектик такой вот был. Заменена центральная ось, подобрал я колечко под уплотнение вот это вот лабиринтное, да. Ну, маленький люфточек есть. Ну, в принципе, ну как, вот так вот он есть. Вверх-вниз почти нету. Ну, это допускается, потому что еще он опорой будет прижиматься. Вот. Ну, левши на канале видел, когда, да, он пришлось переразбирать коленвал, потому что сильно плотное кольцо подогнали сюда. И зажало опорой. Просто его придавило, и все, он перестал вращаться. То есть, чтобы такого не было, вот, люфточек тут маленький есть. Подшипники японские Койо. То есть чистая Япония, все тут красиво, цапфы живые. Вот это, правда, чуть-чуть ударенькая. Вот здесь стукнули. Ну, я подправил внешку чисто, а конус внутри там, чтобы, ну, конус поставить, в принципе, не мешало. Вот, дальше, что мы имеем? Центровал я на самодельных, да, не на призмах уже, а на этом самом, скажите мне, в центрах. Ну, все красиво получилось. Вот сейчас хотел поделиться с вами результатом. Собирал я его по меткам. Метки эти ставил не я. Я так понял, он первый раз только ремонтировался, я второй раз его делаю. Посадки здесь очень хорошие. Особенно хорошие вот эти вот два блина села на центральную ось, просто так плотнячком красиво. Вот эти вот тоже хорошо сели. Ну, собрался он просто исключительно. То есть сказать, что это обалденный коленвал, ну, не знаю, это просто ничего не сказать. Вот, ну, хотел поделиться биением. То есть показать, какой результат у меня получился. Центровал я его, кстати, недолго. Ну, что значит просто, что качественные железяки. То есть блины тут не ушатанные, его не 100 раз разбирали. То есть, ну, как бы, все железо качественное, вот, поэтому и такой результат. Вот, пальчики не пережаты. Тут все красиво по пальцам, вот. Все тут заподлицо. Ну, то есть, работа сделана на совесть. Ну и хотел показать биение. Так, смотрим. У нас на центральном оси. Чтобы не переставлять на два подшипника сразу, я стараюсь ближе к центру оси, да, переместиться. Вот. Кто-то мне там писал в комментариях, что а почему ты не меряешь биение на втором подшипнике? Ну, зачем? Вот я опять повторюсь, я не вижу смысла. Они на одной оси находятся. Смысл мерить биение на одной оси двух подшипников? Ну, что я буду мерить этим? Какое биение? На 34-ке там один подшипник. Как мне его тоже переставлять с одного угла во второй? Ну, это, я считаю, мягко выразимся, дебилизм. Вот. Никого не хочу обидеть, просто я констатирую факт, что я не вижу смысла переставлять вот это вот индикатор. Ну да ладно. Вот наш индикатор, ножка стоит, все в центрах, все красиво. Сейчас сфокусируемся и поехали смотреть биение. Вот так, фокус поймал. Крутим. Давайте как-то вот так вот. Ну, в пределах сотки, чуть-чуть меньше. Давайте попробую локоть упереть, вот так, чтобы меньше дергать. Так, есть. Ну, грубо говоря, сотка. Пускай будет одна сотка, да? Вот, есть. Так, теперь я переставлю индикатор, ну, на какую-то из ножек. Давайте на вот эту вот, да, цапку переставим. Сейчас камеру поставлю. Все в режиме онлайн буду снимать. Да.
надо все-таки доработать мне вот это вот центровочное приспособление все свои. Где оно там упало? Где-то упало. Ладно, потом найду. Так. Есть. Говорю, надо доработать центровочное приспособление свое. Вот оно мне не нравится. Выточить нормальные конуса сюда, чтобы они тут зажались, или приварю их. Вот, от призм я что-то начал отходить в последнее время, я им уже не пользуюсь. Это я так, на скорую руку шпильку взял, заточил на наждаке, да и все, на 2 гайки, 2 шайбы прикрутил. Надо выточить сюда нормальные конуса, нормальные сделать вот эту вот регулировочную, ну, чтобы регулировалось индикатор или по очереди ставить, или еще 2 купить, чтобы 3 сразу мерить. Ну, то есть, как-то доработать надо. Так, есть. Поставил ножку индикатора поближе к краю сюда, да. Ближе не могу, мне вот уже в щеку упирается. Вот это вот приблуда вся моя. Вот, давайте сейчас фокусирую. Опа. Так, есть. Ну и крутим. Смотрим, что у нас здесь. А тут биение еще меньше. Ну, тоже в пределах 1/100, да? Да, где-то 100 будет. Все, где-то 100 есть. Ну, я скажу, что 100 биения, это вообще даже, я не считаю, что это биение. Просто для такой махины, вот попробуйте сами, кто вот все пишут, центровка, там центровка. А попробуйте сами взять вот этот каждый узел, каждый вот этот блинчик, пальчик так выровнять, чтобы в оконцове все посадки были, все, чтобы была 100 биения. Да не знаю. С первого раза, наверное, ни у кого не получится так сделать. Так, ну и третья цапа. Вот, ну давайте, чтобы уже быть совсем точными, да, вот я поставил ножку индикатора почти под край, да, вот, здесь есть индикатор, чтобы, ну, уже, чтобы все размеры показать уже, чтобы уже никаких вопросов там не возникало в комментариях. Так, все, крутим, смотрим. Здесь вот стоит, блин, света мало, да? Вот, ну, короче, почти под краем. Вот, сейчас показываю биение. Ну, а так показывает в пределах 100 тоже, да? Чуть-чуть больше 1/100. Там около 1,5. Ну, опять же, 1,5, блин, ну, это, ну, я не считаю, что это биение. Это так, чисто какое-то колебание минимальное, да, не биение. Вот, все, коленвал готов. Коленвал очень красивый, очень хорошо получился. Видите, я вот его центровал. И до меня человек центровал, который вот эти метки ставил, который разбирал. Тут ни одной вмятины на нем нету. Вообще ни одной. Ну просто, я не знаю, ну с пониманием его делали, просто как-то вот знающие. Наверное, до нормального человека попал до меня. Вот, тут тоже, видите, ни одной вмятинки на нем, нигде ничего. Прям вот это вот что-то такое. А, не, грязь. Вот, ну то есть коленвал очень даже хороший. Единственное, что цапа была бахнута, разбирали мотор не самым таким, ну скажем так, варварским способом, да. Вот. Поэтому, ну тут я цапу восстановил. Чисто так вот полирнул вот этот вот край и все, чтобы чисто якорь одевался. Вот, ну а так, в принципе, тут ничего не провернуто. Вот здесь вот что-то блестит. Но я померил, в принципе, цапа в размере. Почему она блестит вот здесь? Ну, видно, подшипник, да, был провернут, но, видать, износился подшипник, а не цапа. Вот, тут ни ступенек не видно, ничего. Микрометром я померил, что вот здесь десальник, что вот здесь размер одинаковый. Разница там в одном месте 0,5. То есть, вот так вот он
я не помню, 25, по-моему, а тут вот так чуть меньше, там на полсоточки буквально. Ну, я не считаю, что это прям большая какая-то поломка. Вот. Все, коленвал готов, коленвал красивый, просто, ну, я не знаю, его надо не на мотоцикл ставить, этот коленвал, а под стекло в музей куда-то, в музей очумелые ручки. Ладно, все, ребят, всем спасибо за внимание, спасибо за просмотры, до новых встреч, до новых роликов.